Здравствуйте, меня зовут Саша и в этот раз я расскажу о своей индукционной варочной панели от компании Бико. На сегодняшний день именно индукционные варочные панели считаются наиболее практичными и современными решениями для кухни. И за последние годы данная технология становится все более популярной и доступной. Если в вашем доме нет газоснабжения или вы хотели бы увеличить площадь рабочей зоны вашей кухни, индукционная панель – ваш выбор. К очевидным достоинствам индукционных варочных панелей стоит отнести их высокую продуктивность, экономичное потребление энергии, а также безопасность и легкость в уходе. Ведь сама по себе панель не нагревается, а берет тепло от посуды, в которой идет приготовление. Выделяемая при этом температура не способна поджечь даже лист бумаги. Модель, установленная в моей кухне, относится к премиальному сегменту компании Beko. Это сразу заметно по внешнему виду. Строгий дизайн со скошенными углами и отсутствие визуальных элементов управления, кроме иконки включения в выключенном состоянии. Это объясняется тем, что данная панель оснащена технологией управления Premium Direct которая является самым комфортным типом интерфейса. Сразу после включения на панели отображаются элементы управления. Для большего удобства и наглядности они имеют два уровня яркости. Рассмотрим функции варочной панели и управления подробнее. Каждая зона нагрева имеет индивидуальную регулировку мощности на 15 уровней и управляется с помощью слайдера. Посередине регулировки размещена кнопка бустера, который переводит зону нагрева в максимальную производительность. Это может пригодиться, когда вам необходимо быстро нагреть большой объем или вскипятить воду необходимости вы можете установить индивидуальный таймер для каждой из зон. Так как данная панель относится к премиальному сегменту, она оснащается датчиками температуры и функцией автоповара, которая позволяет регулировать мощность работы зоны нагрева в автоматическом режиме – жарко, кипение, поддержание температуры. Для вызова этой функции нажмите соответствующую иконку и выберите нужную программу. Для случаев, когда необходимо приготовить большое блюдо, предусмотрена функция Indiflex – объединение двух левых зон нагрева в одну. Достаточно Нажать соответствующий символ и регулировка мощности будет происходить синхронно, что можно видеть по анимации панели управления. К нужным функциям также можно отнести паузу. На случай, если вам нужно срочно отлучиться и вы не хотели бы оставлять блюдо на огне. После отмены паузы готовка блюда продолжится с теми же установками. От себя же хочется добавить, что максимальное удовольствие от работы с индукционными поверхностями вы получите, если также используете качественную посуду, предназначенную для работы на таких поверхностях. В завершении хочу сказать, что кроме богатой функциональности данная модель дает совершенный опыт взаимодействия и удовольствия от использования, чем и выделяется на фоне других конкурентов, особенно при учете очень конкурентной цены.